давайте мы перейдем к Откровению первой главе. And I want to exhort you about something. И хочу вам кое-что показать. I want to give this book of Revelation back to you. Я хочу вернуть вам книгу Откровения. Too often the book has been relegated to, you know what, we really can't understand it, so we're not going to relate to it, we're not going to study. Потому что очень часто мы думаем, ну это книга, которую мы не до конца понимаем, не до конца можем объяснить, поэтому мы откладываем ее в сторону и не трогаем ее. And if you start reading it without understanding, it can start to get overwhelming in a hurry. И если вы начнете читать ее без понимания, то тогда вы можете быть переполненными и перегруженными этой книгой. What David was sharing yesterday is putting a frame around why the book is important. И то, чем вчера Дэвид делился, это как рамка вокруг этой книги, которая показывает нам, почему эта книга так важна. So Revelation 1:1 talks about a revelation of Jesus Christ. И Откровение 1:1 там написано, что это откровение Иисуса Христа. The book is called the book of Revelation. Книга эта называется книгой Откровения. Because it reveals a lot about who this Jesus really is. Потому что она открывает нам многое того, кем является Иисус. But if you drop down here to verse 3, it says. Но если вы посмотрите на третий стих, там сказано. Blessed is the one who reads the words of this prophecy. Там написано: блаженны читающие и слушающие слова пророчества сего. And blessed are those who hear it and take to heart what is written in it. И соблюдающие написанное в нем. So it, the book, the prophecy blesses, promises blessing for those who read it, absorb it, and act upon it. И эта книга говорит, что благословение есть на тех, кто читает, кто слушает и кто соблюдает слова эти. I don't want you afraid about the book of Revelation. И я не хочу, чтобы вы боялись книгу Откровения. I'm going to try and even give some more understanding about why the book is so important. Я хочу вам дать больше понимания, почему эта книга так важна. But what we believe at the International House of Prayer. Но то, во что мы верим в Международном доме молитвы. Is that it's a prayer manual. Что это руководство по молитве. A canonized prayer manual. Канонизированное руководство по молитве. It was given from heaven that we would have understanding about even how to pray as we start entering into the end of the age. Оно дано нам с небес для того, чтобы мы понимали, как нам молиться, когда мы входим в эти последние времена. Sometime you can have us out, have us back, and we would like to lay out just a construct for the whole book of Revelation so that you could understand it better. И если мы когда-нибудь вернемся, и вы пригласите нас снова, то, возможно, мы полностью раскроем вам структуру и контекст всей книги Откровения. I want us to go to Revelation 4. Но хочу сейчас, чтобы мы открыли четвертую главу Revelation книги Откровения. Revelation 4 and 5 is going to talk about the throne room. Там в четвертом и пятом стихе описано... описан престол. My hope is to strengthen you. И моя надежда, что я укреплю вас, вдохновлю вас in a place of prayer and intercession. В вашей молитве и в ходатайстве. Because that is a part of what preparation looks like. Потому что так и выглядит подготовка. Again, early in the book of Revelation. И в начале книги Откровения. The apostle John is who is getting this revelation. Апостол Иоанн, который получил это откровение. Apostle John was very close to Jesus. Апостол Иоанн, он был очень близок к Иисусу. Very intimate with him. И очень близкий к нему. A good friend. Его хороший друг. But all of a sudden, John has an encounter with Jesus, who is fully glorified. Но внезапно он встречается с Иисусом, который прославлен. The scriptures tell us that as Jesus came to earth the first time, that he was cloaked in humility. Написано, что когда Иисус пришел первый раз на землю, он был закрыт в смирении. Now that he has arisen and he is in heaven, he is in full glory of the reality of who he is. Но теперь он воскрес, и он находится на небесах в полной славе того, кем он является. It's interesting. Some of you have come up to me and come up to David. И интересно, и кто-то подходил ко мне и к Дэвиду. And you've asked us this question. И вы задавали нам вопрос. You keep talking about Jesus as a man. Вы говорите очень часто и называете Иисуса человеком. And what a beautiful man he is. Насколько он прекрасный человек. And it was like, isn't he fully God? Like, why do you talk so much about his humanity? Но разве он не является Богом? Почему вы так много говорите о его человечности? I'm very encouraged about his humanity. Но знаете, я очень вдохновлен его человечностью. How approachable he is. Как насколько он доступен? That he understands the challenges of my heart. Что
он понимает те проблемы, которые есть в моем сердце. There's nothing that I'm thinking or feeling that he didn't have to relate to in his earthly ministry. Что нет ничего, о чем я думаю или что я чувствую, чтобы он не пережил, когда служил здесь на земле. He is fully human. Он полностью человек. Fully God. И полностью Бог. And now, as we get in the book of Revelation, all of a sudden we're not going to so much talk about his humanity. We're going to talk about the fullness of the glory that's on him. И когда мы переходим к книге Откровения, то мы уже не говорим о той человечности, которая есть в нем, но теперь мы видим славу и полноту Божью, которая в нем. I think it's a really good thing to be talking about that he was a man. И я думаю, хорошее есть в том, чтобы говорить о том, что он человек. Но здесь внезапно Иоанн видит его во всей его славе. И он падает мертвым. Просто перегруженный красотой и величием того, кем он является. Тем, кто был его самым лучшим другом, внезапно он видит его абсолютно другим. And so, Revelation 4. Итак, Откровение, 4 глава. Why don't you read, Revelation 4, 1 through 3. С 1 по 3 стих. «После сего я взглянул, и вот дверь отверста на небо, и прежний голос, который я слышал, как бы звук трубы, говоривший со мной, сказал, «Взойди сюда, и покажу тебе, чему надлежит быть после сего». И тотчас я был в духе, и вот престол стоял на небе, и на престоле был сидящий, и сей сидящий видом был подобен камню яспису и сардису, и радуга вокруг престола видом подобная смарагду. So, come up here and see. Взойди сюда и увидь. I don't believe this is symbolic. Я не верю, что это символически. I believe we're getting a picture about what's happening in heaven right now. Я думаю, что здесь прямо картина того, что происходит на небесах. And it's an important picture for lots of reasons that I want to walk you through. И это очень важная картина, и есть причины, почему я хочу, чтобы мы прошли ее. You know, I think somebody's already said it in the conference about the way the apostles looked at the Lord and said, "Teach us to pray." И на этой конференции уже было сказано, как ученики пришли к Иисусу и сказали ему: «Иисус, научи нас молиться». And as Jesus was sharing, he said, "The kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven." И когда Иисус рассказывал, говорил эту молитву, там есть такие слова: «Да, да будет воля твоя, да придет царство твое на земле, как оно на небе». Our prayers are supposed to bring heaven to earth. И наша молитва должна приносить небеса на землю. Мы молимся, чтобы то, что происходит на небесах, начало происходить на земле. In heaven, there's no sickness. На небесах нету болезни. As I'm praying that that would come to earth. Когда я молюсь об этом, я молюсь, чтобы это пришло на землю. In heaven, there's just lots of righteousness. I'm praying that that would come to earth. На небесах много праведности, и я молюсь, чтобы это пришло на землю. But I think one of the reasons we're getting a picture of this throne room. Но одна из причин, по которой я думаю, у нас есть картина вот этого престола. Is we want to do on earth what's happening in heaven. Чтобы мы могли сделать то, что происходит на небесах, здесь на земле. And what you're going to see about this throne room. То, что вы видите здесь в этом в этой тронном зале. Day and night. День и ночь. Night and day. Ночь и день. They got prayer, они молятся, intercession, они ходатайствуют, worship, поклоняются. All happening. Все это происходит. And so we're praying that the Lord would enable us and give us the grace to do on earth what's happening in heaven. И поэтому мы молимся и просим Господа, чтобы Он дал нам благодати делать то, что происходит на небесах, делать это здесь, на земле. David got a revelation of this. Давид имел откровение об этом. David, by revelation, encounters something that makes him want to do 24/7 prayer and worship. По откровению встретился с чем-то, что вдохновило его совершать 24-часовую молитву и поклонение. И вы, может, слышали, как мы упоминаем скинию Давида, о которой написано в Писании. У Давида было откровение, как это все происходит на небесах, и он принес это на землю. So in the first three verses of Revelation 4, и первые три стиха 4 главы Откровения, we see somebody's upon the throne. Мы видим кого-то, сидящего на троне. And there's all this color. И там все эти цвета. There's all this sound. Разные звуки. There's all this beauty and majesty.
красота и великолепие там. You know, we were made for that. Знаете, мы созданы для our этого. Five senses, все наши пять чувств, give us the opportunity to experience beauty. Они помогают нам переживать эту красоту, to see it, видеть ее, to experience, чувствовать to ее, hear. Слышать ее. And what we're seeing in this throne room is all of your senses are going to be captured by this throne room. И то, что мы видим в этом тронном зале, это то, чем будут захвачены все ваши пять чувств. Vibrant color. Цвета различные. Noise. Звуки. Thunder. Громы. There's a rainbow. Там будет радуга. What does the rainbow speak of? О чем говорит радуга? Where are we introduced to a rainbow? Где нам первый раз показана радуга? It's with Noah. It's a covenantal thing. Это в истории с Ноем, это знак завета. And it's about the mercy of God. И она говорит нам о милости Божьей. I'll never flood the earth like I did here. I'll never do it again. Я никогда не потоплю землю снова, как сделал это. It's a covenant that God made with Noah. Это завет, который Бог заключил с Ноем. So the rainbow talks about covenant. It talks about mercy. И радуга говорит нам о завете и говорит нам о милости. That's the kind of king that we're looking upon. Это тот царь, на которого мы смотрим. And so there's this green color, green hue, and these red hues, and there's just this incredible amount of color and beauty. И там разные цвета, там есть зеленый цвет, есть красный цвет и различные другие цвета. Okay, I'm going to have you now read 4 all the way through 6. И давайте прочитаем с 4 по 6 стих. И вокруг престола 24 престола, и на престолах видел я сидевших 24 старца, которые облечены были в белые одежды и имели на головах своих золотые венцы. И от престола исходили молнии, громы и гласы, и 7 светильников огненных горели перед престолом, который суть 7 духов Божьих. И перед престолом море стеклянное, подобное кристаллу, и посреди престола, и вокруг престола 4 животных, исполненных очей, спереди и сзади». So there's one sitting upon the throne. Итак, есть один сидящий на престоле. As later in the book of Revelation, we'll see the Father is there and the Son is at his right hand. И позднее в книге Откровения мы видим, что Отец на престоле и Сын по праву его руку. All this color, all this sound. Все эти цвета, все эти звуки. Thunder. Громы. Rumblings. Гласы. And all of a sudden now we see that there's 24 additional thrones and the elders sit upon those thrones. И потом мы видим, что есть еще 24 престола, и на этих престолах сидят старцы. The scriptures say that they're robed, и написано, что они одеты in white, в белое, that they are enthroned, they're sitting upon a throne, и они сидят на престолах, and they're crowned. И на головах их венцы. Now again, in the first three chapters of Revelation, there's letters to the churches. Seven churches. Если вы прочитаете первые три главы Откровения, то там есть послание семи церквям. And the Lord's given correction to those churches. И Господь дает какую-то коррекцию этим He's церквям. Affirming things in them. Он что-то в них формирует. And then he's challenging some things. Он что-то, на что-то их вдохновляет. And this phrase keeps coming in those letters. И одна и та же фраза появляется в этих посланиях. To him who overcomes, побеждающему I'll reward. Я побеждающего я награжу. To him who overcomes, I'll reward. Того, кто побеждает, я награжу. You know, as we were saying yes last night. И вчера вечером мы все сказали да. We're not going to be able to will ourselves into this. И мы не сможем просто заставить себя сделать это. David said there's a line that the Lord's asking us to cross over. И Дэвид говорил вчера, что есть линия, через которую Господь предлагает нам переступить. In our weakness, we say yes. В нашей слабости мы говорим да. We make choices that, hey, we believe this is important, we reach for it. И мы говорим да, Господь, мы выбираем верить, что это важно. God's the one that releases grace that enables us to overcome. И Бог дает нам благодать, которая позволяет нам побеждать. So we play a part in it. И наша часть God есть plays в этом. A part in it. И Божья часть есть в этом. God's not going to do our part. Бог не сделает за we нас нашу часть. We can't do God's part. И мы не можем сделать so Божью our yes часть. Is really important. Поэтому наше «да» вчера очень важно. That was really beautiful last night. There was a big yes in the auditorium. И было прекрасно слышать вот это громкое «да» вчера в not этой комнате. Not a one-time event. We got to keep saying yes. И это не дело просто один раз сказать, но and это то, что мы делаем постоянно. Ask for grace. И мы просим благодати для того, чтобы это исполнилось. And so these elders are crowned because they've overcome and they receive rewards.
И эти старейшины, они, на их головах надеты венцы, потому что они победили, и они получили эти награды. This is really important. И это важно. They're robed. Они одеты. They're crowned. Они коронованы. They're enthroned. И они на престолах. And I want to encourage you. И я хочу вдохновить That's вас, a call on your life. Что в этом призвание в вашей жизни. The call on your life is призвание... to be robed with garments of righteousness. Призвание в вашей жизни быть одетыми в одежды праведности. To receive the righteousness of Christ, that you would be robed in white garments. Получить праведность Христову для того, чтобы вы были одеты в белые одежды. I don't think that's something we're supposed to just wait to until we get to heaven. И я не думаю, что это что-то, чего нам нужно ждать, пока мы не попадем на небеса. As I appropriate what God's blood has done for me in His sacrifice. Исаия говорит о том, что сделала кровь Иисуса для меня, что сделала его жертва. I'm made pure again. I'm made white. I get a white garment. Я снова очищен. Я снова белый. На мне белые одежды. Now I want to walk in that. I want to walk that out. И я хочу ходить, я хочу жить в этом. And so the choices I make make a big difference. И те выборы, которые я делаю в своей жизни, the point они I'm making имеют значение. Is I want you to see yourself in the middle of this scene. И я хочу, чтобы вы себя увидели посреди всей этой картины. By the blood of the Lamb, I'm robed in white. Что через кровь Агнца я одет в белые одежды. The scriptures tell us that we're going to rule and reign with him. Библия говорит о том, что мы будем править и царить вместе с Ним. I believe He wants you walking in that now, not just when you get to heaven. И я верю, что Бог хочет, чтобы вы ходили в этом сейчас, а не когда-то попадете на небеса. Lord, as I grow in your character and nature, Господь, когда я расту в Твоем характере, в Твоей природе, и когда я говорю «да» Тебе, I am going to overcome things in life. Я буду побеждать то, что есть в моей жизни. I'm going to put things under my feet. Я буду слагать... I'm going to start to rule. Я буду наступать своими ногами на сложности и буду править. I'm going to reign, first of all, my own heart and life. Я буду управлять прежде всего своей жизнью, своим сердцем. Я буду отражать природу и характер Христова. И затем я буду влиять на всех, кто вокруг меня. И затем начну влиять на все, что вокруг меня, и управлять тем, что вокруг меня. I'm called to be enthroned. Я призван сидеть на престоле. I'm called to be robed. Я призван быть одетым в эту одежду. I'm called to be crowned. Я призван быть коронованным. As the promises are made to the churches in Revelation, as you overcome, the Lord will reward. И это обещание, которое дано церквям в Откровении, когда вы будете побеждать, вы получите награду. You're called to be robed. Вы призваны быть одетыми в эти одежды. Вы призваны быть коронованными. Вы призваны сидеть на престоле. Церковь, входи в это призвание, будь кем ты призвана быть. Сегодня, а не когда-то в вечности. Приди в то призвание, которое Господь призвал тебя. Ты призвана прямо в эту картину. Here, I'm going to have you read on now. Go all the way through 8. И теперь с 7 по 8 стих. И первое животное было подобно льву, и второе животное подобно тельцу, и третье животное имело лицо, как человека, и четвертое животное подобно орлу летящему. И каждое из четырех животных имело по 6 крыл вокруг, а внутри они исполнены очей, и они днем и ночью не имеют покоя, взывая «Свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель, который был, есть и грядет». This scene is even getting a little wilder now. И теперь эта картина становится. We got all the color happening. Еще интереснее. We got sounds, у нас там thunder разные цвета, громы и гласы. There's the beauty and the majesty. Есть красота и великолепие того, кто сидит на престоле. You know, David in I think it's Psalm 27. И Давид, наверное, в 26-м псалме говорит. I'm going to give myself to this one thing. Он говорит, одного только желаю, чтобы взирать на красоту Господню. Есть один принцип в первом послании к Коринфянам, что тот, на кого мы взираем, в того мы и преображаемся. Это то, о чем я говорил, чтобы мы любили его всей нашей силой, всей нашей душой. Все, чему мы отдаем наш разум, это влияет на нас. Whatever we yield to,
it's going to impact. Все, чего мы желаем, это влияет на нас. David makes a promise. What I want to gaze upon. И Давид говорит то, что я хочу видеть, то, на что я хочу взирать, это красота Его, красота этого Бога. И я хочу быть под влиянием Его, изменяем им. Я хочу иметь полноту Его. И причина, почему есть движение этого поклонения, потому что мы хотим полноты Его. И вчера я скажу, это было так прекрасно. Когда это было послание проповедано, и когда мы сказали «да» этому, когда мы вошли в это место поклонения, и когда мы начали петь и исповедовать то, что мы сказали, и когда мы взирали на Господа, что Он прекрасен, что Он добрый, и Он приглашает нас, и мы будем изменены. Это произойдет. Мы научимся, как управлять и как править. Мы будем действовать вместе с Ним. Мы будем победителями. Это наша судьба. Это вы одеты, вы коронованы, вы посажены на престол, вы приглашены прямо в эту картину. Ничто не остановит этого. And so we see these living creatures. И мы видим эти живые существа. Six wings. С шестью крыльями. Covered in eyes. Покрытые глазами. And they're flying around the throne room. И они вокруг престола. Why all the eyes? Зачем все эти глаза? Because they're gazing at the one who is so beautiful. Потому что они взирают на этого прекрасного. День и ночь. Day and night. Но день и ночь, holy, ночь и день. Holy, свят, свят, свят. No. That word holy, вот это слово свят, it means pure, оно значит чистый, but it also means like otherly, it's completely different than anything. Но также оно значит непохожий, абсолютно другой, не такой, как все. There's a word we use called transcendental. Есть слово, которое мы используем, трансцендентальный. Это тот, кто находится за пределами всего, что мы знаем. Но знаете, что прекрасно в нем? Красота этой картины. Кто такой отец? Кто сын? Единственное, как я могу на это отреагировать, это вау! Свят! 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 And they're gazing all the time, и они взирают на него день и ночь, ночь и день, не останавливаясь. You know, we start thinking about like why six wings? И мы думаем, почему шесть крыльев? And the picture that comes to mind is the first two wings cover the face. They're bowing, even in a place of flying, they're bowing before this throne. И картина, которую мы вспоминаем, что они склоняются и закрывают своими крыльями головы, даже когда летают. The two middle rings is they're flying. И два крыла посередине, но они для того, чтобы летать. And the last two wings, they're covering their feet. They're in a bowed position, even though they're flying. И два других крыла, они для того, чтобы закрывать их ноги, потому что они склонились на колени даже во время полета. They gaze day and night, night and day. Они взирают день и ночь, ночь и день, и не останавливаются. And they never get bored. И им это не наскучивает. He is so beautiful. Он настолько прекрасен. This scene is so incredible. Эта картина настолько невероятная, что им не скучно. And they cry out, holy, holy, holy. И они взывают свят, свят, свят. The Lord God Almighty, Господь Бог Всемогущий, который был, который есть and is to come. И который грядет. It's an incredible scene. И это невероятная картина. Here, read now, 9 through, 10. И 9 и 10 стихи. И когда животные воздают славу и честь и благодарение сидящему на престоле, живущему во веки веков, тогда 24 старца падают перед сидящим на престоле и поклоняются живущему во веки веков и полагают венцы свои перед престолом, говоря. So the living creatures are declaring, holy, holy, holy. И вот эти животные, они говорят, свят, свят, свят. And as the scene unfolds, what happens is the elders that are also around the throne. И потом мы видим картину, что эти старейшины, которые вокруг престола, у которых свои есть престолы. But all of a sudden they're looking at this scene. Но они смотрят на эту картину. And as the living creatures release, holy, holy, holy. Вот эти животные кричат, взывают, свят, свят, свят. These elders. Вот эти старейшины. Had the same experience John had. Это то же самое, что пережил Иоанн. Они просто падают перед престолом. Они не могут по-другому. Это удивительно. Он настолько прекрасен, что они не могут по-другому. Он настолько свят, они не могут по-другому. И они берут эти награды, которые даны им, и они слагают их перед престолом, у ног его.
You know, here this is the way I think about it. И вот что я думаю об этом. You know, you think about the Apostle Paul. Когда вы думаете об апостоле Павле, you know, who wrote most of the New Testament, который написал большую часть Нового Завета, had a pretty profound ministry of turning cities upside down. И у которого было потрясающее служение, он переворачивал просто города. Helped the church stay on the right foundation of the Word of God. Fought all sorts of difficulty. И он устанавливал правильные основания для церквей на основании Слова Божьего и сражался с разными сложностями. И представьте, он приходит на небеса. And again, this tell you a little bit about me. И ну это я скажу с моей точки зрения. You know, I think he comes into heaven. И вот он приходит на небеса. And it's like, Paul's here. И ему говорят: О, Павел пришел. Paul, you're awesome. О, Павел, ты потрясающий. Sticks his chest out a little bit. И он так подтянулся. I was awesome. Он говорит: О, я был потрясающий. Я написал большинство Нового Завета. Turn Ephesus upside down. Я перевернул весь мир. И вот какое мне было служение. С какие я церкви насадил. Я был потрясающим. I don't think that's how Paul's going to enter into. Но я не думаю, что апостол Павел так сделает. That's not how the elders respond here. Это не то, как старейшины реагировали. Paul knows. Павел знал. That everything that happened in his life. Что все, что произошло в его жизни, было по благодати Божьей. And so the crowns are all being thrust at the feet, at the foot of Jesus because he deserves it. Потому и все эти венцы были сложены у ног Иисуса, потому He's что он достоин. He's the one who enables us to be overcomers. Потому что он тот, кто сделал их победителями. And so the wonder of this thing is that I get rewarded. И удивительное в этой картине то, что когда я получаю награду, enables me to do and to be what He asked me to do. Просто потому что Бог дал мне силы сделать то, что я сделал. In my weakness, I say yes. В моей слабости я сказал да. And every time I fall and mess up, I get back up and I restate my yes. И всякий раз, когда я падаю и делаю, что попало, я возвращаюсь к Нему, и Он дает мне силу. И в этой слабости начинает течь Его благодать. Бог помазывает меня. Бог наделяет меня силой. И начинает происходить добрые вещи. Я начинаю снова влиять на мир вокруг меня. Внутри я понимаю. Это все из-за того, что Господь дает мне расти в характере и в Его природе. Потому что Он дает мне помазание. Get effective. Единственная причина это Господь. Yet He loves sharing with me and rewards me. И в том и Он любит делиться этим со мной и награждать меня. But the only thing I can do. Но все, что я могу сделать, toss that at His feet. Могу просто сложить это у ног Его. Потому что Он единственный, кто достоин. He's the only one in heaven who gets credit for everything that's happening. На небесах кто достоин меня все, что происходит. Церковь восстанет вот в эту красоту. We're going to reflect the character and nature of our Lord. Но мы будем отражать характер и природу нашего Господа. Мы будем входить в Его помазание. Мы будем побеждать все, что будет происходить вокруг нас. И это будет празднование того, что будет там. Потому что но Он единственный, кто достоин этого. Он единственный, у кого есть право получить эту награду. That's gathering, that's growing, the worship movement. И часть вот этого движения поклонения, которое поднимается, это истина, которая держит наше сердце. Lord, I look at me and my brokenness and my weakness. Господь, я смотрю на себя, на мою слабость, мою сломленность, и я могу сфокусироваться на этом. I'm not going to get anything done. Но тогда у меня ничего не получится. I'm going to gaze upon Him. Но я буду взирать на Него. And He starts expressing His heart back towards me. И Он начинает выражать свое сердце мне. He loves me. Он любит меня. He likes me. Он, я ему нравлюсь. His gaze is upon me. I'm amazed at who he is. Я удивляюсь, his gaze кто он. Is towards me. А он на меня смотрит. I have his attention. Я его внимание what привлекаю. I say and what I pray and то, how что I я говорю, my life, то, о чем я молюсь, him. То, что я делаю, это this влияет is too на него. Amazing. Это слишком потрясающе для and меня. So I just gaze upon him. Я взираю на него. And he helps me. А он помогает мне. In my weakness. В моей слабости. Here, just a little coaching. Немножко поучу вас. Whether you're having victories, когда у вас есть победы, or you're having defeats, или у вас поражение, what we need to learn to do, что нам нужно научиться is делать, to throw it at the feet of the Lord. Все это слагать у ног Иисуса. When you fail, когда вы терпите неудачу, as you try and get up, когда вы пытаетесь встать, are you running away from God or are you running towards Him? Вы убегаете от Бога или бежите к Нему? When we fail, когда мы терпим неудачу, когда мы согрешили, when we mess up, когда мы все напутали, Lord, would you help me to stand again? Господь, помоги мне, пожалуйста, and I встать. Run towards you. Я хочу бежать this к Тебе. Throne room, it's a throne of mercy. Вот этот престол, he который я вижу, это престол милости. Him, even when и Он приглашает right. меня прибежать к Нему, даже когда у меня нет
нету права на это. Его красота. Я буду покрыт Его красотой. Даже когда у меня нет права на это, я буду бежать к Нему. Господь, я ранен, я разбит, я согрешил. Но все это слагаю у ног Твоих. Потому что Ты милостив. И Ты искупитель. И Ты источник той благодати, которая позволит мне встать. Слишком часто, когда мы терпим неудачу, мы убегаем и прячемся. Мы убегаем от Него. Нет, беги к Нему. Это престол милости. That's when we fail. What happens when, boy, oh boy, neat things happen? Когда, ну, когда мы терпим неудачу, что происходит? Same thing. We gotta throw him at his feet. Когда мы терпим, ну, когда мы успешны в чем-то, что мы должны сделать? Мы должны это принести к нему. But I believe David did this last night. И я не спрашивал у него, но мне кажется, это то, что сделал Дэвид вчера. Lord, that was incredible last night. Господь, вчера было потрясающе. That was really wonderful. Это было чудесно. Something was really happening. Что-то происходило you really здесь. Were using me. Ты использовал Lord, this меня. Is what you made me for. Это то, для чего Ты меня создал. Lord, thank you. Господь, It's спасибо only because Тебе. Of you that I got to experience that. Все это я пережил you только благодаря Тебе. And the honor. Ты достоин всей чести и славы. To the degree that David would take that to himself, если бы Дэвид взял это все к себе, I was awesome last night. О, я был такой потрясающий. I killed it. I was awesome. О, это было круто. Я всех побил. That's called pride. Это называется гордость. And it'll lead to a fall. И она ведет к падению. Because you know what, David? Потому что знаете что, Дэвид? You're weak and broke just like the rest of us. Ты, Дэвид, он такой же сломленный, But такой же слабый, как все мы. Yes to God and how Но you've этот lived выбор, your life. Который вы сделали вчера, сказать «Да, Господу», yourself to be an overcomer. Когда вы захотели быть God победителями, is starting to anoint that. Господь начал помазывать. David knows the reality. Дэвид знает реальность. So he tosses the crown at the feet of the Lord. И он складывает все это у ног Иисуса. Whether we're winning, whether we're losing, we ought to be just casting everything at His feet. Побеждаем или мы выигрываем, мы все это складываем у ног Иисуса. Amen. Аминь. So then the response here in verse 11. И затем есть. Lord, you are worthy. Их реакция в 11 стихе. To receive all glory. Ты достоин, Господь, принять всю славу и честь и силу. For you created all things. Потому что ты сотворил все. And by your will they were created and have their being. И по твоей воле существует и сотворено. It's all about you, God. Это все ты, Господь. Singing. Это то, что It's поют эти старейшины. You. Господь, это все ты. I tell you, when I'm not doing well sometimes. Знаете, иногда, когда у меня что-то не получается, I'll start talking to the Lord. Я начинаю говорить с Господом. Like, Lord, help, I'm not doing well. И я говорю, Господь, помоги, у меня не получается. I can't tell you how many times. Я не скажу вам точно сколько раз. The Lord gives me a little secret. Это между мной и Господом наш маленький секрет. John, you're standing at the center of your picture right now. И Бог говорит мне, Джон, знаешь, ты встал в центр своей Somebody's картины. Somebody's mistreating me is why I'm not doing well. Кто-то со мной неправильно поступил, когда Or я сделал что-то не так. Или, может быть, у меня не получилось что-то. Или, может быть, я разочарован в чем-то. И если я нахожусь в центре этой картины, то тогда я... Step out of the center of that picture. То тогда Господь мне говорит, отойди из центра. There's only one who can handle being the center of the picture. Есть только один, кто может справиться с тем, чтобы быть в центре. And so the elders are singing about, it's all about you, Lord. И поэтому старейшины говорят и поют, это все ты, Господь, это для тебя, Господь. Amen. Аминь. Okay, here I'm going to go on to five. Хорошо, давайте в пятую главу перейдем. All the way one through five. Here, no, you read 1-5. Thank you. 5 глава с 1 по 5 стих. «Я видел в деснице сидящего на престоле книгу, написанную внутри и отвне, запечатанную семью печатями. И видел я ангела сильного, провозглашающего громким голосом, кто достоин раскрыть сию книгу и снять печать ее. И никто не мог ни на небе, ни на земле, ни под землей раскрыть сию книгу, ни посмотреть в нее. И я много плакал о том, что никто, никого не нашлось достойного раскрыть и читать сию книгу, и даже посмотреть в нее. И один из старцев сказал мне, не плачь. Вот лев от колена Иудина, корень Давидов, победил, и он может раскрыть сию книгу и снять семь печатей ее». So again, we're seeing something really profound. И снова мы видим что-то здесь потрясающее. Again, not
not symbolic, it's very real. И это слово не символически, это по-настоящему есть свиток. And it's sealed seven times over. И он запечатан семью печатями. And the angel's asking this question. И ангел задает вопрос. Who's worthy to take the scroll? Кто достоин взять этот свиток? Who's worthy to handle the scroll? Кто достоин держать его? And in his humanity, John is looking around. И в своей человеческой природе Иоанн смотрит вокруг и начинает плакать. Like if you look around at life, if listen, if it's dependent upon us whether this thing's going to happen. И это как мы смотрим и думаем, если бы это зависело все от нас, разве это было бы все возможным? I want to say this graciously. Я хочу сказать вам с благодатью. If this is up to you and me. Если бы все зависело от вас и от меня. I'm going to start crying. Я бы точно плакать начал. I don't have great confidence about how this is going to end up if it's you and me that are going to drive this thing. У меня абсолютно нету уверенности, чем бы все это закончилось, если бы это зависело от вас и от меня. I hope you don't take offense to that. Я надеюсь, вы не обидитесь на это. I would say that in any crowd I'm in anywhere in the nations. Но я готов сказать это любой толпе в мире, любым народам, любым людям. John's weeping. There's nobody worthy. Иоанн плачет и говорит: разве нет никого достойного? Okay. What we're going to find out later in the book of Revelation. Хорошо, позже в книге Откровения мы увидим. Is this scroll is the game plan that the Father has for the unfolding of human history? И вот этот свиток – это план, который есть у Отца для того, чтобы раскрыть историю человечества. Ephesians tells us. В Ефесянах написано нам. That heaven and earth are being brought together. Что небеса и земля они соединены under вместе. Under the leadership of our Lord Jesus Christ. Под лидерством Господа Иисуса Христа. So the Father has a plan. И у Отца есть план, by which all of heaven and earth is going to come under one person's authority. Согласно которому и небеса, и земля будут под властью, под одной властью. And John in his humanity is saying, there's nobody that's going to be able to handle that. И Иоанн в своей человеческой природе, он говорит, ну никто не может с этим справиться. We're lost. Мы потеряны. If there's nobody to handle that, we're going to get stuck in the way history's unfolding and all the evil and all the brokenness. It's like we're lost. Но если нет никого, кто сможет справиться с этим, то тогда мы не сможем понять, как раскрывается вся история человечества. Мы не сможем справиться со всем этим злом и беспорядками. Мы потеряны. Now, John is new to the scene. This is the first time he's entering into this throne room scene. И Иоанн, он, для него новое все, что он видит, он первый раз в этом тронном зале. И старейшины, которые в этом зале, они уже какое-то время тут находятся. John, it's okay. И они говорят, Иоанн, все it's в порядке. Okay, buddy. Все хорошо. I appreciate you're new to this throne room scene. You don't quite know what's going on here. Я понимаю, что ты новенький здесь, и ты не до конца понимаешь все, что здесь происходит. Your thought process and your worldview is mainly stuck on the earth. И, твой мыслительный процесс и твоя природа, это все там на земле застряло. You see no way out on this thing. И ты не знаешь, как все это закончится. Hey, I got a secret. Слушай, у меня есть секрет для тебя. Hold on, stop crying. Подожди, перестань плакать. There is one. Есть один. There is somebody who's worthy. Есть тот, кто достоин. Do not weep. Не плачь. See, the lion, the tribe of Judah, the root of David, he has triumphed. Лев из колена Иудина, он корень Давидов, он победил. He endured in his earthly ministry. Он победил walked in obedience in his earthly ministry. В своем служении на земле он был в послушании в служении на земле. He died and was resurrected in life. Он умер и он воскрес. He's the ultimate of he who has overcome. Он был тот, кто победил все. And he's now seated at the right hand of the Father. И теперь он сидит по правую руку от Отца. And the plan of God is unfolding just as it's supposed to. И план, который есть у Бога, он будет раскрываться так, как должен. And so the Father is handing the scroll to Jesus. И Отец передает этот свиток Иисусу. Because there's one who is worthy. Потому что он единственный, кто достоин. To bring heaven and earth together. Для того, чтобы соединить небеса и землю. And their Father has a plan. И у Отца есть план. And that plan is on track. И этот план действует. And Jesus has the scroll. И у Иисуса этот свиток. And he's able to break the seals that are on the scroll. И он способен открыть печати, которые and на этом свитке. И он уберет все no зло с лица земли. Нет, no будет греха, sickness, не будет болезни, не будет разрушения и разбитости. И Господь Иисус будет править и царить из центра управления в Иерусалиме.
И он принесет небо на землю. And those elders understand, и вот эти старейшины, они понимали, they're gonna rule and reign with him. Что будут править вместе с ним. Wants you to understand, и Господь хочет, чтобы вы поняли, что это призвание на вашей жизни. Что вы одеты, что вы на престолах, что вы коронованы. На что вы взираете? Взирайте на этого прекрасного царя. Полностью Бога, полностью человека. Он достоин взять этот свиток, в котором весь план. Для того, чтобы стереть зло с лица земли, и никто не остановит это. И это то призвание, которое откроется. Here, read six now. И шестой стих. Six and seven. И седьмой. И взглянул, и вот посреди престола и четырех животных, и посреди старцев стоял агнец, как бы закланный, имеющий семь рогов, и семь очей, которые суть семь духов Божьих, посланных во всю землю. И он пришел и взял книгу из десницы сидящего на престоле. Read 8-2. И когда он взял книгу, тогда четыре животных и 24 старца пали перед акцем, имея каждый гусли и золотые чаши, полные фимама, которые суть молитвы святых. So the lamb who was slain, и агнец, который был заклан, он взял from the right hand of the Father, этот свиток из десницы сидящего. And all of a sudden the four living creatures, и внезапно эти четыре elders, животных и 24 старца, they're undone by what they're seeing. Они просто перегружены тем, что видят. They're fallen to the ground again. Они падают на землю снова. You're going to see in the book of Revelation, it keeps happening. И вы увидите в книге Откровения, что происходит снова и снова. Это не то, что происходит один раз. Look at him. О, посмотрите на него. The scroll. This is overwhelming. Oh, он взял этот свиток. Это просто мы не можем это выдержать. And so there is one worthy. Он единственный, кто достоин. Each one of the elders we see here in verse 8. Итак, каждый старец, которого мы видим в восьмом стихе, у него есть гусли. And they have a bowl. И у него есть, и у них есть чаши. The bowl is full of incense. И эти чаши полны фимиама. And the incense is the prayers of the saints. И фимиам суть молитвы святых. So what's happening around the throne room? И что происходит вокруг престола? Is a harp involves worship? Вот эти гусли, they're singing a new song. Они для того, чтобы совершать поклонение. They're declaring truth. Они поют новую песню, они провозглашают истину. And the bowls are gathering the prayers of the saints. И вот эти чаши, в них собраны молитвы святых. All the prayers that are coming up from the earth. Все молитвы, которые поднимаются с земли, они приходят в вот этот тронный зал, и старейшины собирают их. Now, I don't have the time to go there with you today. И у меня нету времени во все это погрузиться. You're going to see in Revelation 8, но вы увидите в 8 главе Откровений, that part of the plan for God to shift the governments of the earth, что часть плана Божьего, чтобы сдвинуть правительство земли, это чтобы святые Божьи, они поднялись на небеса, они собрались вместе, together, чтобы worship and intercession together. Гусли и чаши собрались вместе, молитва и ходатайство были вместе. And then the bowl is turned back over. И когда будут излиты эти чаши. And the prayers of the saints come roaring back to the earth. И молитвы святых обратно изольются на землю. As a part of the judgments of God. Это будет часть судов Божьих. That destroy the works of the Antichrist. Которые разрушат дело Антихриста. I hope you just heard what I said. Я надеюсь, что вы услышали, что я сказал. Too often. Слишком часто мы беспокоимся об этом осуждении. Now we need to be sober. И нам нужно быть. And we need to be aware. Нам нужно быть смелыми. So we're not taken out by the veracity, by the intensity of the moment. И аккуратными, чтобы мы не были запуганы ценностью этого момента. These judgments are going to disrupt the Antichrist system. Вот эти суды, они будут разрушать дела Антихриста. These judgments are going to come against anything that hinders love. Вот эти суды будут идти против всего, что противостоит любви. Но молитвы святых, они высвобождают суды. We're in the middle of the picture. И мы в центре этой картины. We're partnering with God. Мы в партнерстве We're с Богом. Ruling and reigning with him. Мы правим Heaven и управляем and earth вместе are coming together. С Ним. Небо и земля соединяются and it's through вместе. The prayer movement and the worship movement that the government of God is growing. И через движение молитвы, и через движение поклонения царства, и царствование Божье устанавливается на земле. The Lord Jesus rules heaven through a prayer and worship meeting.
Господь Иисус управляет небесами через молитвы святых. That's what the throne room is. Это то, чем является вот этот тронный зал. Это собрание молитвы His и поклонения. Government rules from a place of worship and intercession. Его правительство осуществляется из места поклонения и ходатайства. Мы будем молиться, чтобы небеса пришли на землю. By our prayers, и через наши молитвы мы будем совершать движение и движение на земле, когда молитвенное движение соединится вместе. И мы будем направлять наши молитвы на что-то конкретное, чтобы Бог разрушал силу врага, чтобы Бог разрушал зло. Послушайте. Maybe this is all new thinking to you. Может быть, для вас это абсолютно что-то новое. Hey, the first time I read this one, it blew me away. So this is. Когда я первый раз это прочитал, это просто смело меня. 149-й псалом, 6-го, 6 through 9. All the way through the end of it. Yep. 6-го стиха до конца. Да будут славословия Богу в устах их, и меч Обоюда острый в руке их. Для того, чтобы совершать мщение над народами, наказание над племенами, заключать царей в их узы и вельмож их в оковы железные, производить над ними суд Писания, честь сия всем святым Его. Аллилуйя. Okay, so in my Bible, в моей Библии I wrote the word wow with an exclamation mark next to that. Я написал слово «вау» и поставил большой восклицательный знак. Look what's going on in that verse. Посмотрите, что написано здесь. Who is carrying out the vengeance? Кто совершает это мщение? Who's carrying out the punishment? Кто творит наказание? Who's binding the kings with fetters, with the handcuffs? Кто заключает царей в узы? И кто возлагает оковы железные? Кто это делает? Who's doing all those things? Кто все это делает? It is the glory of the saints to carry out and partner with God. Это слава святых, чтобы делать это вместе с Богом. I believe you need to get comfortable with that throne room scene. И я думаю, что вам нужно привыкнуть к этой картине престола. Я думаю, что Бог приглашает вас войти в этот тронный зал. The first time that I got impacted by this, Mike Bickle taught it in 1989 to me. Первый раз, когда Майкл Бикл рассказал мне про вот эту картину в 98 году, это сдвинуло мое представление. До этого я молился так, как будто есть кто-то там, где-то далеко от меня. Но мои молитвы, они поднимаются к престолу Божьему, и их собирают вот эти старейшины. Let me end with this. Давайте я закончу на такой мысли. How incredible the scene is. Насколько великолепна And how эта картина. The Lord is. Насколько прекрасен how Господь. Holy he is. Насколько Он свят. And these living creatures are just they're just wild, aren't they? И вот эти животные, они просто, ну, просто там, ну, как дикие. I'm called to be robed. Но, знаете, я призван быть. I'm called to be crowned. Призван быть в этой I'm одежде, called to быть, be enthroned. Призван быть коронованным и призван сидеть на престоле. Right into the middle of that scene. Я призван войти прямо в центр этой and картины. Something that living creature will never be able to experience or understand. И то, что вот эти животные никогда не смогут пережить или понять. Is I'm a son. Я сын. And I get to walk right into the middle of that scene. Я могу войти прямо and в эту картину. And I get to crawl right up onto the lap of my father. Я могу забраться на колени моего отца. And I get to slap Jesus 5. Я могу дать Иисусу 5. Tell him how much I love him and adore him. И могу сказать, насколько я люблю его, насколько я удивлен им и обнять его. And that living creature will never have any кind of experience close to that. И вот эти животные никогда не смогут даже близко пережить, потому что я сын, я дочь. It invites вот этот me, it престол, me. Он приглашает меня. Church, церковь, come up here. Поднимайся come туда. Up here, church. Приходи в come этот тронный зал. Приходи туда.
It's your throne room. Это твой тронный зал. The Lord invites you to partner with Him. Господь приглашает тебя разделить его с Ним. Let worship arise. Пусть поклонение поднимется. Пусть ходатайство поднимется. Let us learn how to overcome. Давайте мы научимся, как побеждать. If we can't overcome the things that are in our life, the things that are can be very challenging and difficult. Если мы научимся побеждать в нашей жизни вещи, которые сложные, то это обучение для Don't нас. Don't view them as, oh my gosh, this is out of control, my life's a mess. Не смотрите на это, не думайте, о, Господь, это все так He's сложно. Training you Моя жизнь разваливается. To overcome, Он обучает тебя, чтобы ты побеждал, чтобы ты мог управлять. Church, get a fresh perspective. Церковь, получи большую перспективу. The greatest hour in all of history is about to unfold. Что величайший час истории, он готов раскрыться. He wants to partner with you. Он хочет быть в партнерстве с вами. He wants a family from every tongue and tribe and people group. Он хочет, чтобы его семья была из каждого колена, языка, из каждого народа. И мы должны войти в эту картину. Amen. Here, let's bring the worship team up. Let's stand. Давайте, команда поклонения, поднимайтесь. You know what David said last night? He said, I think, in the first time he shared is. И знаете, Дэвид вчера сказал кое-что. Это было, по-моему, первый раз, когда он делился этим. Every session ends up in the same place. Каждая проповедь заканчивается на одном и том же. The Lord is asking us to say yes. Господь зовет нас сказать да. In our weakness. В нашей слабости. In our brokenness. В нашей разрушенности, в нашей борьбе. Say yes to Him. Скажи да ему. That's what your part is. Вот в чем твоя часть. And then ask of Him. И тогда и потом попроси его высвободить благодать, высвободить обещание, высвободить твое наследие, высвободить откровение о том призвании, которое есть на твоей жизни, чтобы быть одетым в одежды, быть коронованными и быть посаженными на престоле. Давайте скажем «да».